Кстати, по поводу скрипов в Рио, это у нас Рио, вот приборную панель мы разобрали, смотрите, насколько в принципе продумано. Вот АвтоВАЗу я бы советовал поучиться, но реально, потому что Веста скрипела, ребят. Вот здесь все обклеено, это не я клеил, это вот склеено на заводе. Здесь, еще раз повторяю, все обклеено, и реально вот машинки сколько, полгода, ни единого скрипа. То есть в этом плане корейцы молодцы. Достал скрип от приборной панели, скрип от тормозов я устранил, но как только чуть-чуть потеплело, пошли скрипки из приборки. Но это все отмечают, соответственно, держится на 4 болтах, вот таких. Откручивается легко, обычным ключом, в основном, да, такие болтики на автомобилях Renault. И проклеиваться антискрипом вот таким материалом. Соответственно, рекомендую проклеить этот элемент и сзади. Но еще можно проклеить, соответственно, обмотку, чтобы она нигде не стукала, и вот эту часть. То есть колодца можно проклеить.